Ну. Потом осталось кинуть отсюда и все. А лучше по краям скинете, это, Леха. Там дохуя будет. Почему дохуя? 2,25. Андрюха, помогай ему. Не справится, там сейчас через края пойдет. По борта его наполни. Только немножко с горкой, он еще сядет. Леха, лучше бы сюда забрался. Бля, ты не пускай, я хуйню. Все. Я выпустил нахуй. Как раз, да? А? Как раз вышло? Да. И залили. Да? Все.